Гутен морген, дорогие друзья, и с вами Стас Шуринс. Сегодня я проведу утреннюю зарядку. И начнем мы с простых упражнений, таких как скакалка. Я предпочитаю брать утяжеленный вариант, чтобы а, помимо ног тренировались еще и трицепсы. Начинать можно вот так. Прыгать можно несколькими способами. Просто меняя ноги, скрещивая руки, а также можно делать двойной прыжок. Вот. Сделайте примерно раз по 40 каждого из видов, и вы почувствуете прилив энергии. А тебя могу гарантировать заряд позитива, драйва и позитивных эмоций. В общем-то, для этого придумана зарядка. Поэтому покупайте скакалку, друзья, прыгайте на здоровье. До новых встреч!